Добрый день, вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится отопительный печь-камин от компании Meta, модель Москва-12. Снимаем обзорное видео. Печь-камин Москва-12 имеет три больших прозрачных стекла. Одно центральное в топочной дверке, два боковых. Сверху над стеклами решетки для выхода нагретого воздуха. Сверху по центру ручка регулировки воздуха системы «Чистый огонь». С помощью этой ручки регулируется поток воздуха, который поступает внутрь топку и создает воздушную завесу с внутренней стороны стекла, благодаря чему стекло не коптится. Снизу по центру на топочной дверке мы видим ручку регулировки подачи воздуха в зону колосниковой решетки топки печи. Ручка на топочной дверке находится с правой стороны. Ручка имеет крючок для фиксации топочной дверки в закрытом положении. По периметру топочная дверка имеет уплотнение для плотного прилегания топочной дверки к корпусу печи камина. Стекло в топочной дверке крепится с помощью планок. Между стеклом и корпусом дверки по периметру находится негорючий шнур, благодаря чему металл, который расширяется при нагревании, не зажимает стекло. Снизу при открывании топочной дверки появляется доступ к выдвижному зольному ящику. В нижней части топки такие вот решетки, которые защищают стекла от повреждения. Топка печи футирована белым материалом, который предотвращает перегрев топки и дополнительно аккумулирует тепло. На дне топки мы видим чугунную колосниковую решетку. Сверху мы видим отбойник пламени топки печи камина. Патрубок для подключения дымохода находится сверху. Диаметр подключаемого дымохода 150 мм. При необходимости патрубок из вертикального положения переключается в горизонтальный. Сейчас на задней стенке мы видим заглушку в том месте, куда устанавливается патрубок при подключении дымохода в горизонтальной плоскости. При перестановке патрубка заглушка и патрубок меняются местами. На задней стенке печи камина мы видим шильдик с номером печи камина, с его названием и датой изготовления. Получить более подробную информацию о печи-камине Москва-12, приобрести данный печь-камин, либо заказать его установку можно на нашем сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании под видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на наш канал. Спасибо за внимание, до свидания.